освещение, свет вокруг, да, полностью весь лист затонировать, а потом уже поверх затонированного листа будем уже подробнее прорисовывать языки пламени, камни на переднем плане, деревья, да, какие-то могут быть, дрова, вот, ну и освещение, как оно мерцает. Вот такая работа должна у нас получиться. Итак, посередине задаю само пламя, да, но вот если по форме оно похоже чем-то на капельку немножко, вы сильно не нажимайте, я с нажимом, чтобы было видно, да. Значит, вот смотрите, вот у меня задача, я вот начинаю вытягивать, как вот капельку, да, я сразу язычки пламени задаю, вот сюда, вот оно так обтекаемо, вот так туда, да, вверх язычок вот так идет еще. На самом деле считается, что самое горячее место у костра, у пламени, это кончик, да, кончик свечи. Вот. Значит, и серединка самая светлая будет, да. Вот у меня, я задала огонь, пламя. Так, дальше под пламенем изображаю дрова. Ну вот как будто это вот у меня, да, немножко удаление показываю. Бревнышки. Пускай это расщепленные, расколотые дрова, вот у них вот так плоскость бревнышка, да, вот торец вижу и удаляющийся туда бревно. То же самое сбоку, вот так боковинку вижу и удаляется. Может быть вообще какой-то вот такой кругловатый, пускай так, кто-то может быть вообще вот так отвернуться. Это не столь подробно, не столь важно. Вот. Дальше могу изображить немножко камушков на заднем плане, да, вот где-то вот здесь, чтобы мне подробно пейзаж не рисовать. Здесь у меня камни будут. Ну и задний план у меня будут деревья, это я потом сразу поверх задам. Я беру кисточки, начну с более толстой, обязательно приготовьте палитру, да, чтобы пробовать красочку, и так удобнее, проще. Значит, начиная со светло-желтого цвета, разбавляю сильно-сильно водой и начинаю вот это пламя как будто обводить. Меня сейчас интересует не столько само пламя, сколько от него освещение светлого. Фон рисую сейчас вначале. Вот я его создаю, сочиняю вот таким вот образом. Вот. И у меня получается край пламени желтоватый. Можно немножко охристого оттенка, вот такого оттенка добавить. Мне нужен переход от более светлого к более темному. Поэтому следующий я уже начинаю брать охристый коричневый оттенок. У меня фон, у меня ночь, да, ночь в лесу. Мы зажгли костер, у нас тепло, костер потрескивает красиво. Так, дальше начну уже брать более темный коричневый. Вот такой оттенок буду набирать. Вот. Вот таким вот образом закладываю. Не прорисую пока ни дрова, ни камни. Это я все поверх буду рисовать. Дальше, после того, как вы взяли желтый, охристый, коричневый оттенок, вы возьмите фиолетовый. Вот он, фиолетовый оттенок. Ну, готовый брать плохо. Я его с коричневым смешаю вот так. И дальше я вливаю коричневый, фиолетово-коричневый. И чем дальше я к краю рисунка, тем у меня холоднее от костра. Должен быть более холодный, да, фон, чем дальше от костра, и темнее. Даже можно немножко черненького добавить вот сюда, чтобы насыщенный вот такой оттенок был. Вот, вот я уголок уже проработала. Так, следующий то же самое пытаюсь повторить. Вот он у меня идет. Ну, я быстро тороплюсь на камеру, поэтому можете это подробнее прорисовывать. Даже какие-то вот на заднем плане, может, это не язычки, а как вот дым, пар вот от костра, да, деревья же иногда влажные бывают, от них пар идет, дым сам, да, так. Ну вот фон я уже порисовала. Так, теперь внизу, ну внизу песок, например, да, вот так. Я не буду нижнюю плоскость сразу очень темным рисовать, потому что, во-первых, от костра она освещена, вот. Здесь единственное, что, вот, наверное, за счет того, что мы сквозь пламя на эти бревна смотрим, самая точка яркая, получается, само пламя, источник света, они будут более так силуэтно смотреться, жидковато. Беру тряпочку, берите, да, вот у меня есть такая салфеточка, и я могу лишнюю влагу убирать с кисточки. Вот, вот я намечаю пока, ничего я не прорисовываю. Я намечаю дрова более темно-коричневым, подмалевком вот таким вот, вот я наметила. Здесь то же самое. Вот. Чем дальше я удаляюсь от края, вот сюда уже, да, мне тоже нужно более темный цвет показать в уголках.
Ну, наверное, не такой темный, как наверху, да, потому что фон еще надо насыщеннее взять. Наверху самое темное получается пятно. Так, здесь от костра освещение, и будут очень яркие тени. В принципе, тени можете сразу показать, пускай даже это будет по-мокрому, чтобы у вас потекло все красиво, вот так акварельно, да. Вот я их порисовала, и сразу от камушков тень. И даже специально вот так начну размывать, потому что около домов немножко все темнее кажется, да. Ну вот так. Так, размою все вообще и дам рисунку подсохнуть. Я имею в виду сами дрова и фон, да. Так, вот затемнила. Если затемнили, немножко можете вот так собрать. Тоже вариант, можно так использовать, да, прием. Собирать краску. Так, все, теперь я занимаюсь самим пламенем. Значит, можно даже палитру сменить вот на этом этапе. Значит, делаем растяжкой. Значит, начинаю прорисовывать середину пламени. Возьму ярко-желтый. Я специально ярко беру, я лучше потом размою и соберу красочку. Вот у меня язычки, серединка пламени я показываю. Довольно насыщенно. Можно с бликами белыми, можно не до конца прокрашивать и белые вот такие вот блики оставить. Дальше беру оранжевый цвет. Вот если есть золотистый, вот тут от палитры, от краски зависит, да, чуть темнее желтый. У меня вот такой набор. У меня здесь есть вот целый набор красок, да, от лимонного, потемнее желтый, золотистый, красных у меня 2, да. Вот, значит, следующий цвет чуть-чуть темнее. И вот используя вот эту цветовую растяжку, мы с вами прорисуем вот эту вот форму и вот это ощущение пламени. Видите, уже у меня темнее края, уже так вот язычками смотрится. Вот. Следующее, все двигаюсь от края. Еще опять вот беру вот тот самый цвет, где-то, может быть, даже будет сливаться вначале, я потом всегда могу акценты добавить. Вот, да. Теперь я более темно-желтым уже прорисовываю. Лимонный у меня самая серединка. И смотрите, как я двигаюсь, вот прямо капелькой, да, к середине. Так, вот я прорисовала золотистым цветом, беру открытый оранжевый, ну такой сразу боюсь, наверное, он слишком яркий, немножко вот примешаю, чтобы так поплавнее переход получался, и уже вливаю оранжевый цвет, вот на концах пламени у меня все темнее, темнее, крайчики, да, вот. Оранжевый открытый прям можно взять вот здесь уже, где выше вы поднимаетесь кверху пламени, уже работаете оранжевым цветом, размашисто. Вы должны просто понимать форму пламени, да, что вот они вот язычками. Можно уже вот этим цветом в серединке немножко где-то вот акцентировать вот те самые язычки, которые потерялись в рисунке. Вот я беру их, немножко лучше, конечно, растушевывать вот так, чтобы плавнее все это было. Вот, я порисовала 3 цветами, теперь я, значит, это был у меня лимонный, темно-желтый, оранжевый. Алый беру цвет. Так, тут у меня коричневатый, это вот такой, наверное, да. Смотрю цвет вначале на палитре, ну вот, да, это он. Значит, красным еще ярче, еще усиливаю пламя. Еще даже отдельно начинаю красненьким показывать. То есть вы карандашом прям вот, но я вот не могу, мне нужно обязательно свободу действия. Я не всегда все линии прорисовываю в карандаше. То есть я красками тоже додумываю, да, где мне чего не хватает композиционно, чтобы красиво смотрелось. Итак, красным, значит, смотрите, друзья мои, вот после растяжки красного вы берете холодный красный, бордово-малиновый вот такой оттенок, вот видите, да? Вот. И только кончики, вот показываю поближе, начинаете еще усиливать. И вот эта растяжечка от желтого до вот такого прямо холодно-бордового, вот они, язычки у вас и должны получиться. Можно немножко искр красных показать. Так. Еще. Ну, вот я такое широкое пламя нарисовала. Вот. Далее вы прорисовываете сами дрова. Ну, понятно, что снизу поярче. Раз у нас освещение от огня, да, то получается вот эта часть у нас отвернута, вот эта часть дровишек у нас отвернута. И они у нас в теневой части находятся. Мы их вот так у ребра можно даже сконцентрировать вот эту тень. Сконцентрировать. Где-то, может быть, вообще вот, особенно внутри дрова можно прорисовать, они у вас вообще будут в силуэте. Сквозь огонь не видно объема. Сразу сходу рисуете.
Так. По форме немножко намудрила, но вот так, да. Угу. То есть вот тут такой вот торчит. Значит, те, которые вертикальные, они у вас темнее, да? Сквозь огонь, которые вот вылезли, их прям видно. Те, которые лежат, они у вас немножко светлее. Так, на заднем плане можно порисовать деревья. Я сейчас не буду это делать, но вот здесь оно есть, я выложу, да? Причем каким цветом вы рисуете сзади, в силуэте. Это коричневый плюс фиолетовый. Покажу, как намешать. Значит, берете приглушенный коричневый цвет, вот такой вот, ну, вот самый-самый обычный вот такой, да, вот он, такой Марс. Вот, и к нему добавляете фиолетовый. Вот, и получается вот такое что-то между промежуточное, да, вот он для деревьев самое то будет. По фиолетово-коричневому фону, более темной краской вы рисуете деревья. Только не черным, пожалуйста. Так, камушки. Ну вот на переднем плане тоже вот как освещение светлее, да. Чем от огня дальше, тем темнее. Переходики. Это можно так вот силуэтно показать, намек на камушки, да. Можете вот... Смотрите, еще что нужно показать обязательно. Это блеск от огня. И рисунок наш с вами ярче будет. Желтым цветом вот здесь пока поверх прямо уже тонированной бумаги, да, уже у вас ярко не получится. Это отблеск от огня. Желтым, оранжевым, может даже чуть-чуть красным. Красным всегда меньше, да, аккуратненько. Но вот так, может быть, немножко декоративно. Но вот в итоге вот такая у вас работа должна получиться. Все, мои хорошие. Sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate.